1 Иоанна, 3 глава, 14 стих. 1 Иоанна, 3 глава, 14 стих. 1 Иоанна, 3 глава, 14 стих. Кто-то нашел? Да. Читайте, пожалуйста. Мы знаем, что мы перешли из смерти в жизнь, потому что любим братьев. Не любящий брата пребывает в смерти. Я в шоке. Страх Божий просто меня охватил от этого. Страх Божий просто вышибает просто. Просто страх Божий это просто нереально. Представляете, сколько членов церкви уже все приговорены, реально. Просто сколько членов церкви осталось. А мы себе живем в иллюзии. Сколько, получается, осталось членов церкви? Почти никого не осталось. Если 1% попадет под это число, это счастье будет. А мы за небо говорим, да? Еще раз читай этот стих. Только один стих, и все, не надо много. Мы знаем, что мы перешли из смерти в жизнь, потому что любим братьев. Эта фраза первая, она отвечает на все извечные вопросы. Вот Нелюда писала сегодня, да? Это просто отвечает на все эти вопросы. Кто-то говорит, а вот православный, кто попадет на небо? Это православный, моя дедушка или бабушка, или католик, или вообще за Бога не слышал. Вы же слышали, очень много есть такие вопросы. А что будет с людьми, которые вообще Евангелие не слышали? Или жили еще какие-то лет, или в селе жили, или что? Во. Еще раз, это первая фраза. Мы знаем, что мы перешли из смерти в жизнь, потому что любим братьев. Смерти. Мы все были в смерти раньше. В смерти греха, в смерти беззакония, в смерти всякого всего. Человек переходит из смерти не по каким-то религиозным обрядам, но по тому же единственному заповеди, той же единственной заповеди, которая вообще изначально Бог принес, и которая написана в сердце у каждого. Вы помните, что в Новом Завете написано, что я уже не буду вам давать заповеди, которые оно будет в ваших скрижалах, в ваших сердце. Я скрижал Божий не принесу, сердце ваше написано. Вот это есть любовь. И человек, который начинает любить, человек, который научится любить, человек, который по-настоящему любит, он сам себе решает судьбу, переходит из смерти. Потому что не любить есть смерть, любить есть жизнь. Любовь, в любви жизнь. Ненависть – смерть. Любви – жизнь. Равнодушие к людям – смерть. Любви – жизнь. Безразличие к людям – смерть. Не любви – смерти. Любви – жизнь. Единственный вызов. Как мы назвали это самое лидерское? Величайший вызов. Вот величайший вызов человечества. Еще раз эта фраза. Мы знаем, что мы перешли из смерти в жизнь. Каждый должен знать. Каждый знает. Кто перешел? Вы знаете, очень много людей сейчас в церкви, которые не уверены, попадут ли не попадут ли, я вообще сохранен или нет. А кто-то знает. И по одной критерии только знает. Самое главное, вещь и единственная заповедь. Только по этому. Если вы, я не знаю, вы знаете, очень тяжело. Я сейчас думаю себе в голове, могу ли я указывать на человека одного или двух, о ком я мог бы сказать, что кого я встречал в жизни, кто по-настоящему просто любишь. Иногда я видел таких людей, но я даже не помню сейчас где. Но если вы найдете такого человека, если вы встретили даже раз такого человека в жизни, то любит, нельзя скрывать этого. Она не скрывается. Но она не притворна. Любовь не притворная.
Так и написано. Есть такая любовь непритворная. Вот когда люди любят, я не знаю, пастора, кто из вас сталкивался с пастором, вот я сейчас помню за него. Кто-нибудь из вас сталкивался с пастором канцером? Вот у него, по-моему, это есть. И нельзя скрыть, да? Пастор Топе, да? Вот есть люди, которые просто любовь, сама любовь. Просто несут. Либо у тебя есть... Вот почему это величайший вызов. Нам всем надо быть такими. Это величайший вызов, я вам скажу. Я вам говорю. Надо, чтобы по нас люди видели эту любовь. Чтобы мы сами, чтобы упование наше не было в делах. Вы знаете, обычно как христианство. Упование наше обычно в делах. Упование, я не курю, я не пью, я не гуляю, я не сплю, я хожу в церковь, я пощу десятину даю. Вот дела. А ты дела не перечислишь все. У тебя не хватит. Их много, это дел, которые надо делать. Но если у тебя есть любовь, дела будут разные. Я вам точно говорю. И по жизни, в протяжении жизни, всякое будет в жизни. Но если ты с Богом живешь, ты любишь Бога по-настоящему, и ты любишь людей, это же нельзя скрывать. Ты совокупился с Богом. Тот, кто любит, тот совокупился с Богом. Тот, кто любит, тот совокупляется с Богом. А считайте дальше. Мы знаем, что мы перешли из смерти в жизнь, потому что любим братьев. Не любящий брата пребывает в смерти. Где пребывает? Это же страшно. Я не знаю. Вы подумайте, да? Сколько людей вы встречали даже в церкви, которые просто невооруженным глазом, вы сами можете сказать, этому человеку даже любовь не пахнет. А это через одного. Это вся церковь наполнена такими людьми, которые даже любовь просто не пахнет, даже не рядом. То есть любовь даже как будто по определению им не знакома. Но с другой стороны, у этих людей есть куча дела и заслуг. Вот почему то, что мы читали вчера, Кимвал. Давайте откроем 1 Коринфянам 13. То есть куча дел могло быть. И куча заслуг, и куча достижений, и послужный списка огромнейший, да? Но какой бы ни был бы послужный список, если нет любви, человек не любящий пребывает во что? Смерти. Это просто страшно. В чем пребывает? В смерти. Но я же хожу в церковь, как это так? А если я лидер? Неважно. А если я много людей спас? Вот об этом же я говорю. Если я говорю языками ангельскими или человеческими, а любви не имею, неважно, сколько я спас. То есть послужный список-то есть? Есть. А я никто. Видите, да? Послужный список есть, а я мед. Список есть, а я кимвал. И поэтому, видите, когда все эти шумы вокруг меня, да, шло. Я говорю, видите, ребята, вы меня не знаете. Не надо никому брать на себе грех. Мы же ничего не понимаем, никто из нас ничего не понимает. Мы не знаем, какой путь у каждого. И мы вообще не знаем, как Бог что рассматривает. Мы вообще не знаем, как Бог видит мир. Надо было бы нам каждый следить за собой, да? И вызов этот все-таки взять. Потому что даже я для себя вынужден
Бог меня поставил в такие ситуации, когда я вынужден признаться, что мой послужной список ноль. От список есть, но я буду нулем. Буду нулем. Люди будут уважать, а я перед Богом буду нулем. Слава будет, а перед Богом Бог будет говорить, а ты же кимвал. Известность будет звучащий и все. Звенящий, все. То есть это и для того, чтобы всему надо пройти, чтобы вот это понять, я вам точно говорю. Вот это надо все отдать, чтобы понять то, что я сейчас говорю. Потому что когда ты начинаешь, доходишь до конца всего, чтобы потом на небе это услышишь, что ты никто, лучше все отдать сейчас, чтобы к этому прийти, я вам точно говорю. Лучше всякое унижение пройти, лучше всякое посрамление пройти, чтобы это понять, пока ты еще здесь. И у Бога есть, как у него есть свой способ, как он работает с нами. И если ты лидер, как я, это вам повезло, что у вас есть лидер. Пускай лидер проходит свой путь. А потом лидер вам так хорошо, с вами просто делятся. Чужой опыт. Но кто-то за это должен платить цену. Ну, я не знаю, уловили, да? То, что вы слышите сейчас, это вам дешево, это вам легко. Но кто-то должен это принести вам вот так вот. А это вы думаете, что просто проснулся и все тебе принесли. Такие вещи не просто так открываются. Это открываются через серьезные, глубокие, это очень глубокие слова. Мы же все читают Библию. Но не все видят. Чтобы начинать вот так видеть. Это же надо серьезнейший экзамен, не человеческий пройти. И когда этот человек проходит этот путь, другие, которые не знают, что Бог с ним делает, другие, которые не знают, к чему вообще Бог это все ведет, они же начинают то смеется, кто прет, кто гонит, то еще проклинает, то еще что-то. Он же не знает, что Бог делает человеку. Ради него же. Чтобы потом этот мог выйти оттуда, принести всему народу, чтобы всем народам не пришлось заплатить. Потому что не все выдержат такие сцены и испытания. Чтобы потом принести этот легчим путем народу Божьему. Я не знаю, улавливайте меня. Это всегда так. Кто-то должен идти впереди и платить цену. Да? Да? Можно аплодировать, давайте. Поэтому мы не знаем, как Бог с нами работает. Но вот хорошо, когда вы так хорошо ушами слушаете. Не жизнью ушите. Этому я вам точно говорю. Потому что в жизни вообще все заведено так, чтобы по спискам, по послужным спискам оценивать все. А тут он говорит, а список не имеет значения, послужной. Если основы нету. А основа какая должна быть? Единственную заповедь я вам принес вам. Вот если основа это есть, тогда пускай все будет уже. Но если этой основы нет, список не имеет значения вообще. Какие достижения вообще не имеют значения. Ты уже смертный. Прибивай смерть. Хорошо, еще раз читайте вот эти стихи. Если я говорю языками человеческими и ангельскими, То есть это конкретное достижение, о чем говорится? О достижении, о результатах, то есть о статусе, да? Дальше. Если я говорю языками человеческими и ангельскими, а любви не имею, то я медь звенящая или кимвал звучащий. То есть список-то есть, послужной список есть,
но вывод у Бога без любви. Список тоже неплохо, если любовь есть. Но если любви нет, то все. Дальше. Если имею дар пророчества и знаю все тайны, и имею всякое познание и всю веру, так что могу и горы переставлять, а не имею любви, то я ничто. А я вам скажу, что давайте посмотрим христианство сегодня. Какую церковь люди идут? Там, где горы поставляют, переставляют. А Бог совсем видит другой. Ну, какие популярные церкви, популярные пастора, популярные проповеди? Только те, которые пророчествуют, которые горы переставляют, чудеса, которые что-то показывают. Вот только так мы и оцениваем. Только это мы и видим. И те, которые откровениями блещут. А Бог говорит, а мне все равно, сколько гор ты переставлял. Зачастую мы не знаем, как Бог оценивает. Чудеса есть, значит все в порядке. А Бог говорит, нет, чудеса есть, не все в порядке. Все в порядке, если любовь есть. А кто-то придет к вам и скажет, а я сам своими глазами видел эти горы. Я своими глазами видел. Гора Белазес, вот оно там теперь ушла. Я своими глазами видел. Серьезно. Я вам точно говорю. Я видел, фотографировал. На iPad есть. Это то, как мы мыслим. Я был там, я видел. Вау, если бы видел какую-то. А Бог говорит, а любви не имею. В кем вау? Получается, здесь гигант, чемпион, а на самом деле у того, у кого важно, то сердце видит, то говорит, а ты не пребываешь в любви. Ну, это в смерти. Любви-то нет, а у кого нет любви, же пребывает в смерти. То есть, могу иметь откровение, могу иметь тайны, познание, и горы переставляю, а не имею любви, то я что? Не слышу. То я что? Посмотрите эту фразу. То я. Посмотрите, как написано это слово «ничто». Это страшное слово. Я же стадион наполняю. С коляски стали. Видите, сколько колясок? Я Бог говорит, ничто. Ну, это вообще, это шок. Это шок серьезный. Вы знаете, все христиане, мы с пешкой перебегаем по этим стихам все раньше. Никто не хочет остановиться. Не, все считают, все знают. Но бегом, но никто не задумывается. Оказывается, это ничто, все, вообще все ничто. А мы что думаем? Мы думаем, что как раз это тот, который тот самый. Он же горы представлял, коляски вставали, чудеса творили. Вот то самое. Ничто. Как это ничто? Мы его знали, мы показывали по телевизору. Ничто. Что тогда что? Если бы мы знали. Если бы мы знали. Вот мы теперь можем знать. А почему Бог говорит, что ничто? Теперь вернемся там, где мы читали и смерть, пребывающего в смерти. Мы знаем, что мы перешли из смерти в жизнь, потому что любим братьев. Не любящий брата. Где? Наш 13 стих, да? Читайте все вместе. Мы знаем, что мы перешли из смерти в жизнь,
потому что любим братьев. Не любящий брата пребывает в смерти. Вот почему ничто. Почему, если он переставлял горы, откровение знает, и все равно ничто. Почему ничто? А потому что пребывает во смерти. Если ты во смерти, ты уже ничто. И уже не важно, сколько гор ты переставлял. Ты пребываешь, вот почему ничто. Ничто, потому что смертный, смертный. А что квалифицирует его в смерти? Не любит братьев. А кто братьев? А всех. Кто мой сосед? А всех. Вот это к Иисусу пришли. Как что мне делать, чтобы попасть в Царство Небесное? Он говорит, возлюби ближнего. Как сказать? А кто мой ближний? Он может Иисуса как бы сдурить. А сосед так кто? Это члены моей церкви или мой сосед по квартире. А сосед так кто? Иисус взял и самарянские истории, добрый самарянин рассказал. Все. Получается, и православные надо любить, а? Они верующие. У нас проблема некоторые. Любить неверующих, это целый кризис. Некоторые люди, даже мы сидим в метро и утешаемся, что вот я верующий. А вы все неверующие идете в ад. А вы же не любите. Ты сам идешь в ад. А посмотрите, так и написано. Вот. Мы знаем, что мы перешли смерти. Хорошо. Потому что мы любим братьев. Не любящие брата. Не только неверующие пребывают в смерти. Ты сам туда же. Ты вообще не покидал смерть. Вообще не покидал. Да, ты говоришь на языках. Но мы уже слышали, что говорит на языках. От ангельскими. Но смерть ты не покидал. Получается, надо любить православных, католиков, протестантов. Надо любить тех, которые ушли от нас. Надо любить тех, которые хаяли нас. Надо любить тех, которые ненавидели пастора Сандея, которые гнали на пастора Сандея, которые... Да, дорогой Павел. Да, Паш. Да, Паш. Станаю, говорю. Чтобы любить их, станаю. Нет, их любить надо. Следуйте моим примером. Я люблю всех, каждого. Если меня обижали, а ваше дело вообще какое? Что вам бы их не любить-то? Вас-то не трогали, это меня трогали больше всего. Вас тоже трогали, но чуть-чуть. Меня больше всего трогали. Если я люблю, а вы-то что? Это не между вами с людьми. Это не между вами и человеком. Это между вами и Богом. Это ваша ответственность перед Богом. Это ваша жизнь с Богом. Это не ваша жизнь с человеком. Это не надо быть достойным, чтобы их любили. Не надо быть добрым, чтобы их любили. Потому что если вы будете любить только добрые к вам, если вы будете любить только те, которые братья ваши, или которые... То тогда какая разница между вами и фарисеями? Эти в смерти, и вы в смерти. Вот. Но мы знаем, что мы перешли из смерти в жизнь. Только вот насколько мы любим. Единственная мерка, насколько мы любим. Давайте я уточню одно. Любить не обозначает, что дружить. Можно любить, но поставить расстояние. Вот, допустим, кто-то мне говорит, а пастор, как это любить, если человек плохо поступает? Это значит, что одобрять его поступки? Нет. Человека любить, но его поступками ты не согласен. Человека любишь, но ты не принимаешь его. Это как мы с Богом, нас с Богом. Он-то нас любит, хотя он не согласен с нашими поступками. Он не любит наш поступок, но нас любит. Понимаете, да, разница? А кто-то говорит, хорошо, а если человек ушел из домашней группы или из церкви и плохо сделал, и вернулся, даже сейчас на помазание, кто-то вернулся и требует, чтобы его вернули на его прежнее место.
Я говорю, нет, ты люби его. Это как, вот, допустим, пастор Татьяна Шурайс вернулась, да? Я ее любил, я подсказал ей любить. Но я не могу вернуть ее на то же самое место. Хотя люди думают, что если ты меня любишь, поставь меня обратно. Нет, это совсем уже другие критерии. Я-то тебя люблю, но чтобы тебя поставить обратно, тебе надо заново идти. Это другие критерии. Но это не мешает любви. Я не знаю, понимаете разницу, да? Это то же самое, что Бог меня любит, но он меня же не взял и епископом поставил сразу. И, ну, он тебя любит, сначала надо покаяться, надо стать верующим. Но ты покаялся, ты не станешь попой сразу. То есть, это совсем другой критерий. Это тебе надо расти, это тебе надо взрослеть. Ну, то есть, любовь не мешает. То есть, я люблю человека, не значит, что я должен дружить с ним. Допустим, здесь я всех вас люблю, но это не значит, что я со всеми дружу. У нас должно быть что-то общее, у нас должно быть общие точки зрения, общее дело, общее. Ну, понимаете, да? Или я могу вас любить, но мы не сходим характерами, допустим. Я люблю вас, но с характером мы не сходимся. Поэтому мы не общаемся, мы не дружим, но я вас люблю по-настоящему от сердца, Бог свидетель. Вы же не со всеми живете в одной квартире, хотя вы любите всех. То есть не надо, ну, другой, как это сказать, крайность пойти и говорить, что любить значит все, покрывать все и делать все. Любить надо покрывать человека, но поступки надо разделить от человека. В любом случае. Но любить надо человека по-любому. Но поступки не основаны, чтобы отвергнуть человека. Любовь есть основание, чтобы принять человека. Поэтому вы поймите разницу. Некоторые из нас мы себе душим, или как это сказать, мы убиваем себя, мы доставляем себя, как это сказать, мы самобичеванием занимаемся, что я не могу с ним общаться, я не хочу его. Это не страшно, это нормально. То, что человек, ты не можешь с ним общаться, не значит, что ты его не любишь еще. Но когда ты человека не любишь, ты знаешь, что ты не любишь. Но любить и не общаться – это разное дело. Но когда ты не любишь, это уже само братоубийство. Вот это есть смерть. Поэтому написано, что ненавидящий брата пребывает во смерти. Он братоубийственный. Он братоубийца. Если вы ненавидите брата, вы не любите брата, вы самоубийца. А почему в чем? А потому что не любить, это значит, что прекратить поток жизни. Это значит, что остановить кислород другому человеку. Ты его убиваешь. Любовь – это жизнь Бога в нас. Это натура Бога. И когда ты отрезаешь кого-то, ты прекращаешь поток этой жизни к нему от себя. Ты хочешь его задушить. Ты это не делал физически, но ты прекратил. Ты внутри, осознанно, ты внутри отрезал его от жизни. Ты начинаешь посылать ему смерть, ненависть, обиду, жесткость. Ты начинаешь стать автором смерти. Поэтому братоубийца. Я не знаю, улавливаете или нет? А? Значит, доходит, если спасибо. Значит, доходит. Поэтому Богу все равно, какие горы ты переставлял, хорошо? Если этой любви нет, то это значит, любовь не течет. Вот, допустим, кто-то мне... Я делал передачу сегодня на английском с утра, и кто-то пишет, это же Sunday. Чего на него здесь молятся? У меня в церкви в России, россиянин какой-то, мне же в церкви сказал, что он еретик. Почему все эти иностранцы на него молятся? То есть этот человек не знает меня, он не виноват, но кто-то, у кого-то внутри, кто-то в России, или его пастор есть, ему сказал, что я еретик. То есть у кого-то там, кого я не знаю, кто меня не знает, что-то услышал, и
настолько сильно не любовь у того пастора, что он даже пошел нес эту нелюбовь, нес его в информационном поле, но вынес его, чтобы сказать, что это человек еретик, убей его или добивай его. То есть, мало того, что жизнь не течет, любовь не течет, а человек уже как змей, яд. И сеет это яд даже в других людях. Вот что такое. Почему Бог не может смириться и примириться с нелюбовью. И почему Бог уравнивает нелюбовь к смерти. Ты начинаешь убивать, когда ты не можешь любить. Поэтому это только смерть. Либо любовь, жизнь. Либо не любви, не любовь, значит смерть. Давайте еще раз посмотрим это место. Считайте это местописание пастора. Мы знаем, что мы перешли из смерти в жизнь, потому что любим братьев. Не любящий брата пребывает в смерти. Еще раз. Мы знаем, что мы перешли из смерти в жизнь, потому что любим братьев. Не любящий брата пребывает в смерти. Это серьезно. То есть не любовь, это смерть сразу. А любовь это жизнь. Как вы считаете, вы этот экзамен сдадите? Не знаем, да, еще? Желание есть, да? А 4 глава, 20 стих, 1 Иоанна. Кто говорит, я люблю Бога, а брата своего ненавидит, тот лжец. А где это самое? Покажите нам 20 стих. 4 глава, 20 стих. Куда ушел? 20 стих и все. Было 19, надо 20 показать. Вот оно и есть же. А мешка, короче, я понял. А это какой ты нашел? Это не то. 1 Иоанна 4:20. Ты вещи покажи. Кто говорит, я люблю Бога, а брата своего ненавидит, тот лжец. Ибо не любящий брата своего, которого видит, как может любить Бога, которого не видит? Получается, что церковь наполнена что? Лжецами. Но если посмотреть хорошо на этот стих, ну посмотрите, 20 стих. Давайте вся церковь прочтем. А вы от кого-то знаете в церкви, кто говорит, что он Бога любит? Получается, то, что я это говорю в церкви, что я Бога люблю, значит, это еще не факт. А? Не слышу ваш ответ. А? А почему не факт?
Не, почему не факт? Не, то, что я пришел в церковь и говорю, я Бога люблю, это что, не считается? О, иди сюда. Как ты сказала, за людей. То, как мы любим людей, определяет то, как мы любим Бога. А мои заявления что? Но это просто ты, просто говоришь. Это просто слова. Это кимвал звучащий. То есть это ничего. То, что мы говорим, я люблю Бога, я люблю Бога. То есть Но то, по как... воскресеньям только этим не занимаемся. Ну да. То, как мы относимся к Не, людям. представляешь, что прославление, да? Проповеди, поклонение. Это куда девать? Получается, куда девать? Ну, мы только же этим все церкви занимаемся. Нет, ты представляешь, насколько это серьезно все? Это подрывает основу религии окончательно. То есть каждый должен испытывать себя постоянно. То есть это еще не факт, что мы поем, да? Что Бог это считает за... То это еще не факт, что мы поем. Это еще не факт, что мы медленную песню или быструю песню. Это еще не факт, что мы ходим, да? А то, что мы даже стараемся, служим, группа порядка, у кого-то это рано или что. Это тоже еще не факт. То есть это все список послужной. А Бог говорит в это время, а кто брата своего не... Ты же братьев не любишь. То есть братьев не имеется в виду членов церкви. Ты просто людей не любишь. Некоторые даже родную маму не любят. Не могут простить а кого-то. кто-то маму, папу. А в церкви герои, да? Господи, получается, слава Богу, мы еще не умерли до сих пор. Это было бы шок. Потому что если ты умер, мы же не успели послушать это все. Уже все, ты там услышишь шок. Не, кто-то может брата любит, или маму любит, а соседа не любит, допустим, да? Или родственников, или того соседа, брата, который изнасиловал, или воровал, или что-то, бил в детстве, обижал, учительницу не любят людей. Школьный подруг не любят. Коллег в институте, то обижали не любят, да? Получается, это все свалку. Проставление, там, хашбе, там. То есть реально, можно сказать, церкви наполнены людей сами. А считайте этот стих еще раз. Может быть, не так вы считали? Кто говорит, я люблю Бога, а брата своего ненавидит, тот лжец. Ибо не любящий брата своего, которого видит, как может любить Бога, которого не видит. А если все мы прочтем вместе? Раз, два, три. Кто говорит, я люблю Бога, брата своего ненавидит, тот лжец. Ибо не любящий брата своего, которого видит, как может любить Бога, которого не видит. Но нам же показывал по телевизору криминальную хронику. Кто-то вот когда-нибудь криминальную хронику видел? Там же Гонова, или как мы говорим. Ну, там же Гонова, или как мы говорим, да? Гонка, да? Да, гонят на преступников, чтобы их не ненавидеть. Ну, вы понимаете, что я говорю? То есть эта гонова идет на людей, на те же самые братьев. То есть просто говорят, ненавидь.
А я слышал, что в Америке или в Англии, или где-то там, что хотя человек убийца или преступник, что когда милиционер приходит его арестовать в Англии, он говорит, сэр, повестка на ваше, то есть человека еще уважают, да? Его наказывают реально за его преступление, но его при этом не мешают им его любить. А как у нас часто бывает, ты преступник, значит все, ты уже кандидат на ненависть. Ну, я... Как он сказал? Бывает не преступник, а уже кандидат. На ненависть. Да. Вот это, мы все попадаем под это. Что я просто имею в виду, что вот это местописание, да? Что кто людей не любит, тот лжец. Если он говорит, что он Бога любит. А иногда проблема наша даже не из церкви идет. Церковь мы хотим любить Бога. Но когда мы приходим домой, слушаем этот телевизор, слушаем соседей, слушаем родственников. Вот представьте себе, вообще, какое самое любимое занятие людей, неважно какие. Это ваши родственники, это ваши дети, это ваши мужья, жены. Любое занятие любого человека на белом свете, особенно в бывшем Советском Союзе, да, это какой-то негатив несут тебе сразу. И все тебя настраивают на то, чтобы ты кого-то ненавидел. Ну, Украина, это вообще-то у нас специальность такая. То есть, просто какой-то негатив начинают нести. Но я вам скажу, что в России еще хуже. Слава Богу, что российские телевидения отключили. Но у нас телевидение не лучше. То есть, такой настрой, что ты должен кого-то, чтобы себя хорошо и спокойно почувствовать, ты должен о ком-то плохо говорить. Чтобы уравновешенно себя чувствовать, ты должен кого-то ненавидеть. Ты должен постоянно быть какой-то агрессии против людей. А это кандидатура в ад. Это, визитка в ад. Это визитка в ад. Вот эта культура, накачка людей, на кого-то обязательно надо быть обиженным. На кого-то постоянно надо ненависть направлять. Хорошо, в церкви я всех люблю. А в автобусе ненавижу. В церкви, домашней группе я добрый. Но на работе я всех ненавижу. Вот это все. Вот почему все убегают в Америку. Потому что там свой проблем хватает. Но какие бы там ни были проблемы, общество построено совсем на другое. И Европа тоже. На то, чтобы надо любить всех сначала. Даже не преступника, не важно. Если человек, накажите его, если он преступник. Сажайте его, если он преступник. Что угодно, что хотите делать. Но это разница есть. То есть то, что человек преступник, вы его сажаете, не значит надо ненавидеть. Я не знаю, понимаете, да? Хорошо, я вам пример покажу. Поэтому я еду в Африку. Допустим, в Африке молодой человек, наркоман или алкоголик, допустим, пастор идет с сумкой, и он взял и карманчик, или как мы их называем, оторвал сумку у женщины, да? Если это заметят в Африке, это несправедливость идет, это не суд идет. Но есть такое понятие в Африке, куда я иду. Вы знаете, что делают? Толпа берут его, они только должны сказать одно слово – вор. Даже если ты не вор, просто увидишь, что это кто-то кричал, и второй подтвердит, что это вор, или третий подтвердит вор. Берут вот так. Мало того, что бьют сразу, не в милицию отдают, а бьют, да, самосуд, мало того, что бьют, кто-то тут же находит колесо машины. Шины, да? Или шины? Шины, машины. Колесо, шины и бензин тут же находится. Керосин и тут же на его голову, на шею вот так. И все человек 200 его разденут. И человек 200 смотрит и говорит, да, вор, давай. И все сжигают его прямо на месте. Да. То есть ненависть насколько живет у людей. Так нельзя. Это жестокость.
какие и христиане это делают. То есть нету заповеди любви. Но как вы хотите, чтобы Бог таких людей послал в рай? Это и христиане делают тоже. И я не думаю, что это оправдано, потому что он вор. И это то же самое, как у нас, между прочим. Если у нас тоже поймали человека, милицию, что вы думаете, что милиция делает? Тоже. Бьют, это самое. Может быть, он виноват. А? Не трогают? Не трогают? Не трогают? А потом еще в тюрьме тоже бьют. И в тюрьме бьют. Везде бьют. Почему такое бывает? Потому что мы думаем, что раз человек приступил закон, что он не заслуживает больше любовь. Ну, вы понимаете? Мы наоборот думаем, что если человек приступил закон, он уже оправдан, ненависть к нему оправдана. Ну, вы понимаете, что я говорю? Что если человек приступил закон или что-то сделал, что это оправданно ненавидеть. Что это обоснованно ненавидеть. Ну, я не знаю. Вы улавливаете тонкость? Мы его уже посадили, и но там, нося его наказание, мы еще ненависть к нему проявляем и начинаем нарушить. Но, вы знаете, как Бог видит эту ситуацию? Да, он преступник, но как только, что вы начинаете его ненавидеть, вы получаете наказание похуже, чем то, что он получил. Вы переходите от жизни к смерти. Он получает срок, а вы получаете смерть. Я не знаю, улавливаете или нет. Хорошо, давайте тогда пойдем по-другому. Я не знаю, вы чувствовали или нет, последние 5 лет, тьма висела над Украиной. Не из-за Донбасса, что Россия туда зашла, и не из-за Крыма, что Россия зашла, а из-за телевидения наше. Телевидение так отравило народ, даже юмор, и то так отравило, и все эта отравка, вы знаете, на что идет? На ненависть. Как только, послушайте, откуда тьму, я вам говорю, откуда тьму? Когда эта ненависть проявляется, неважно кому, Путин или Россия, виноват, может быть виноват. Давайте скажем, допустим, что Путин виноват, Россия виновата. Но то, что мы допустили в сердце свое, это ненависть. Мы допустили смерть, мы пригласили своими руками, голыми руками, добровольно, собственными руками мы пригласили смерть. И мы пригласили смерть, но когда много уже это людей, эта смерть начинает вести, просто, оно не приходит, уходит, оно просто висит в воздухе над страной. И почти в каждой семье в Украине здесь вот эта тьма, туша вошла. И эта туша, и мы думаем, что плохое настроение. Почему плохое настроение? Это дух смерти приносит это плохое настроение. И даже я вам скажу, что в церкви, целые церкви жили в этой ненависти. До сих пор некоторые находятся там. А что Бог говорит? Если вы говорите, что, как там написано, то говорит, я люблю Бога. А как вообще? Оно несовместимо с Богом. Какую любовь к Богу вообще речь идет? Да, допустим, что нужно было бы делать? Виноват Путин. Виновата Россия. Вы знаете, как Европа делает? Санкция, запрет одно, запрет два, но разговор ведут. Переговоры ведут. Разговор ведут. Но вы знаете, что украинцы сказали? Порошенко, ты что, поднял руку? Мы тебя сейчас, ты что, руку потянул?
То есть у нас даже какая-то культура есть, что врагу нельзя или что там. Руку. То есть для нас понятие враг это ненависть обозначает. А Бог хочет, чтобы мы поняли, что враг, понятие должно быть наказание, возмездие, но ничего изнутри твое не должно идти. Зло отсюда не должно идти от тебя. Ненависть не должна подняться от тебя. Не разрешено. Ну, понимаете, да? То есть накажи его физически. Сделай что угодно. Ну, пускай пожнет то, что он послал. Пускай пожнет то, что это самое. Но в сердце твое должно быть отделено и сохранено от ненависти. Пускай будет наказание, но сердце сохрани. Люби все равно в сердце. Вы знаете, давайте я вам скажу. Откуда вообще-то идея тюрьмы идет? Из-за христианства. Потому что до христианства тюрьма это было место пытки. Это было место пытки и издевательства и ненависти, короче. Вот тюрьма была место ненависти. И унижение. И это то, что у нас еще есть. Почему Европа борется, что не надо убивать людей и так далее. Тюрьма. Почему люди говорят, что в Европе, что тюрьма там лучше, чем у нас квартира? Ну, чтобы вы поняли, не потому что они поощряют преступления. Нет. Только они уже уловили это главное. Что преступление человека, и даже его доказанная вина, не дает основания на то, чтобы я перестал быть человеком. Ну, он не приказ, что он не делает ненавистным. Он не способен меня сделать ненавистным. Даже его поступок, даже его действие не способно лишить меня Божьего облика, натуры Бога. А когда ненависть уже поднимается, вы лишаетесь натуры Бога. Я не знаю, тут сложновато говорю. И поэтому они строят тюрьмы такие, чтобы ему было хорошо там. Он здесь проводит наказание, то есть он здесь наказывается, он проводит наказание здесь, но при этом мы ему даем понять, что он человек. Мы его любим, мы его кормим за свой счет, мы обеспечиваем ему, показываем ему человеческую любовь, Божью любовь, хотя он при наказании. Но когда ненависть, ему не дают кушать нормально, ему вместо супа дают воду с каким-то томатом, или что-то такое, да? Или кашу с такой водой, да? Балаган? Баланда, или как-то так. Баланда. Баланда? Я не слышал. Слава Богу, я туда не побил еще. Почему? Потому что у людей и у нас что говорят? Он же преступник. И у нас такое впечатление, что если человек уже преступник, значит, как бы он заслуживает ненависть. Он заслуживает не любовь. А что Бог говорит нам? Любой человек заслуживает любовь. Если он преступник, если он виноват, накажи его. Это как дети с нашими детьми. И иногда вот этот менталитет мы приносим его на детей. Многие родители, они как делают с детьми? Они наказывают детей из обиды или из раздражения. А почему они наказывают из раздражения? Потому что ненависть приходит. Я не знаю, понимаете, что я имею в виду? То есть не наказание они передают, а ненависть передают. Вот почему нельзя наказывать ребенка, пока ты обижен. Понимаете, да? Когда у тебя обида, агрессия и ненависть, нельзя тогда наказывать. Но пускай это наказание будет отмечено. Но когда у вас эмоция уже уйдет, успокоилась, тогда бери и твою тапочку раз,
два, это как я делал, тапушка. Раз, два, три. Но это уже, когда я уже все уже... Да, потому что тогда есть, тогда любовь, я люблю, но наказываю. Но когда агрессия, это обида, тогда я не наказание даю, я ненависть передаю, я передаю смерть. И не только передаю смерть, я сам умираю. Я наказывал не только этого ребенка в это время, а себя наказывал. Я не знаю, улавливаете чуть-чуть? Это на все уровни. И в рэп-центре, есть здесь у нас люди из рэп-центра? Мы не понимаем в рэп-центре, надо реформу принести нам в рэп-центре. Потому что мы в рэп-центре, как мы делаем? Мы говорим, сорвался один раз, второй раз, третий раз, четвертый. Мы тебя простили один раз, второй, третий. Мы правила считаем зачастую. И мы думаем, что раз он нарушил, что мы имеем право, основание есть, чтобы ненависть проявить, обиду проявлять. Вот какую реформу я хочу, чтобы мы сделали? А я хочу, чтобы мы научились все-таки наказывая, может быть, дисциплинируя, при этом обнимая с любовью. Наказывая, при этом целуя. Чтобы... Да. То есть, когда человек виноват, не позвольте себе дать волю. Потому что мы все были виноватыми однажды. И мы все будем виноваты однажды. А я вам скажу что-то. Вот этот парень, который вырвал эту сумку, вот берите эту сумку еще раз. Да. И давай, иди вырви сумку. Да. И представьте себе, в Африке что делают? Шин, колесо, шеи и смерть. Но теперь давайте эксперимент, я вам скажу. Пастор Валера, он пастор Валера сейчас. Ты когда-нибудь что-то подобное, может быть, не прямо в сумку физически, но ты подобное делал когда-то вообще? Да. Вырывал? Ну, да. Или украл? Или воровал? Да. А теперь он пастор. А если бы Шин уже бросен, видите, как мы ошибаемся вообще. Ну, как наш суд отличается от Божьего суда полностью? Вчера он был этим вором. А если бы покончили бы это все с Шином в шее? А сегодня он должен быть. Почему Бог отделяет? Да. Он говорит, да, я воровал. Да, я был там. То есть он не отрицает, то есть он виноват. Поэтому надо было говорить, да, ты виноват. Наказание должно будет наказание. Вот наказание есть, но при этом любовь также должна быть. Идет наказание на его тело, на его поступок и так далее. Но любовь проявляется также, чтобы он был сохранен и стал Валерием пастором, который мы сейчас видим. Теперь слушайте сюда. Кто когда-то, будучи верующим в церкви, допустил падение или ошибки, или грех, вообще любой грех, порнографию переглядывая, или что-нибудь, неважно какой. А если бы сразу церковь бы узнал бы об этом? Не дай Бог, пастор, не дай Боже, чтобы в церкви узнали о моих грехах.
А это не должно быть. Вот это самая главная трагедия. Но это самая главная трагедия. Чтобы человек начинает бояться, что церковь... А где тогда должна быть любовь, если не в церкви? Ну, где должно быть... Именно в церкви не должно быть страх. Но в посольстве Божье здесь, это важно сюда. Что теперь есть страх. А что написано? Там, где любовь, не должно быть страх. Совершенно, да. В церкви есть любовь, здесь не должно быть страх. Здесь должно быть такое понятие, что именно здесь тебе скажут, что да, может быть, будет последствия на то, что ты сделал, но мы тебя покроем, мы тебя поймем, мы тебя поддержим, мы тебя будем давать жизнь будем тебя давать. Видите, как пастор сказал, не дай Бог кто-то узнает, что это страх. А какая тогда любовь? Вообще не при чем тут. Смерть есть. И я это хочу поменять. И вы знаете, я бы не мог говорить об этом сейчас, если бы Бог меня не провел через свой путь. Поэтому великой ценой мне, то, что я сейчас вам рассказывал, великой ценой это мне стоило. И давайте читаем этот стих еще 20. Раз, два, три, все. Я люблю Бога, брата своего ненавидит тот лжец, ибо не любящий брата своего, которого видит, как может любить Бога, которого не видит? Получается, мы можем петь любую песню, что мы любим Бога. Мы можем любую группу создать. Мы можем прославление вот одеть и как хотим, да? Костюмы нашить им, да? Мы можем аппаратуру поставить на сцене, да? Мы будем петь, мы будем прыгать здесь, мы будем... Но если к этому брату, который говорит, не дай Бог знал, что я загрешил, если такое одно случай существует в церкви, а Бог-то это видит, это мы с вами не видим, сердце. А Бог-то это видит, что страх этот есть, и что мы только хотим казнить, а не миловать, что агрессия идет, что обида идет, что непонимание идет, а осуждение идет. А осуждение это и есть смерть. А какая тогда церковь? Чего мы тогда называем себя церковью? Кого мы дурим-то? Себя? И теперь я вам скажу другое. Вот он вырвал сумку, да? Вот он вырвал сумку вчера. 10 лет тому назад. Вырвал сумку. Но вы знаете, почему Бог говорит, что да, накажите его, что хотите делайте для него, да? Но любите его при этом. Вы знаете почему? Почему Бог не воспринимает того, что если ты брата ненавидишь, никто не заслуживает ненависть, чтобы вы знали. Хоть сумку вырвал, хоть убил человека, все равно он не заслуживает ненависть. Никто не заслуживает ненависть. Потому что если мы скажем, что он заслуживает ненависть, допустим, был какой-то маньяк в Украине здесь, да? И люди ненависть. Никто не заслуживает ненависть. Вы знаете почему? Потому что как только что ты считаешь, что он заслуживает ненависть, ты становишься этим человеком брата, который говорит, что Бога любит и сам ненавидит, ты тут же переходишь из жизни в смерти. Первое место, которое мы читали, 3 глава, 20, да, или какой? 13. Мы знаем, что мы перешли из смерти в жизнь, потому что любим братьев. Не любящий брата пребывает в смерти. Как только что ты перестаешь любить этого маньяка, который его, бил какой-то, Анатолий какой-то маньяк здесь. Да, Щекотила, да. Как только что ты начинаешь его видеть, ты переходишь из любви, из жизни в смерти, потому что ненавидящий брата, не любящий брат пребывает во смерти. Почему никто не заслуживает ненависть? Как только что ты начинаешь ненавидеть его, ты сам себе приговариваешь к смерти. Поэтому никто не заслуживает. Но это одна причина. Вторая причина, почему никто не заслуживает. Вчера он был кем? Вором. А сегодня кем? Пастором. Это второе. Третья, я вам скажу, причина. Вы же не знали, почему он стал таким. Вы же не знаете его путь. Вы же не знаете его историю.
Вы не знаете, почему он вырвал эту сумку? А если он вам скажет, что уже 3 дня он не кушает, он не мог ничего вообще кушать нормально. Вы же не знаете, почему он так пошел. Поймали его в блуд. Вы поймали его в блуд. Ее в блуд. Вы же не знаете, что она давно искала внимание. А почему внимание? Потому что никто ей не давал внимания. А почему внимание? А потому что никто, даже дома не нашла это внимание. Даже мама родная не давала внимания, только ругание и так далее, или злые слова, или жесткие слова. И она от что угодно отдаст. Что такое секс отдать? Это секс отдать, это вообще ничего сравнения с тем, что ей надо было. Насколько заголодала за это внимание, заголодала за это принятие, что она угодно, еще 100 раз тебе вот так отдаст. Потому что ей человеческое это внимание не хватало. А что мы за блуд? Блуд упало. Мы убийцы. Мы тоже убийцы. Ты же не знаешь, что ее, что вообще творится у нее в душе. Ты же знаешь, что это она задыхалась от этого от человеческого внимания. И если я об этом говорю где-то, или скажу где-то, вы знаете, что мне говорят? Покрывай грех. Все, дает лицензию на грех. Все, я уже сам виноват. То есть, уже все, ненависть уже ко мне идет. Но слава Богу, что Бог не имеет. Слава Богу, что Бог, Он настолько тонкий, настолько понимающий. Теперь я начинаю понимать каждым днем, почему Он говорит, не суди, только не суди. Вообще нельзя, просто не. Потому что ты всего не поймешь. Ты все грани не уследишь. Ты же не Бог, ты не уследишь, ты не увидишь все. Только не суди. Я не знаю, то, что я говорю, жестковато, понятно или... Взросло. Мы знаем, что мы перешли из смерти в жизнь, потому что любим. Этот человек, он заслуживает все равно, чтобы его любили. Сделал ли то, что он сделал? Сделал или не сделал? А сделал. А зачем тогда его любил? А потому что ты же не знаешь всего. Ты не знаешь завтра, ты не знаешь прошлое, ты не знаешь вообще. Ты только знаешь факт, маленький какой-то. Почему на Западе арестуют, ордером на арест, говорит, сэр, приносят его в тюрьму, и там телевизор, компьютер, по-человечески. А почему надо его к нему так относиться? На каком основании к нему так относиться? Потому что он человек. Мы не допустим, чтобы его поступок толкнула нас на ненависть. Мы не позволим, чтобы он нас своим поступком привел в смерть. Понимаете, да? Мы не позволим, чтобы он засеял смерть в нас своим поступком. Мы останемся человеком. И мы не перейдем из жизни в смерть. Мы будем все равно в жизни. Мы будем носителем жизни. Мы будем жить любви. Вот почему написано, что не любящий брата, он Бога не знает. Где это написано? Не любящий, который мы читали. 4:20. Кто говорит, я люблю Бога, а брата своего ненавидит, тот лжец. Ибо не любящий брата своего, которого видит, как может любить Бога, которого не видит?